Здравствуйте, друзья! У меня есть одно объявление для тех, кто не хочет потерять из виду этот канал в случае закрытия Ютуба. Периодически время от времени ходят слухи, что Роспотребнадзор подумывает о том, чтобы закрыть Ютуб для россиян, и вроде даже будут наказывать за использование VPN. Хорошо, если это только слухи. И чтобы не потерять этот канал и в дальнейшем продолжать слушать мистические истории в моей озвучке, подписывайтесь на мои каналы на Рутубе и Яндекс.Дзене, ссылки на которые я оставлю в комментарии под этим видео. Эти платформы точно не закроют для россиян, потому что они русские. Приятного вам прослушивания. Топь. Автор Тиамат. Источник сайт Фостор.ру. Расскажу про нашего знакомого, которого мы видим совсем нечасто, а виной всему его экзотическая работа. Он изучает газы на болотах, их состав, структуру, условия образования. Работка та еще. Находиться в одиночку на болотах психологически и так непросто, а при этом еще производить научные изыскания. Попробуйте примерить на себя. Но наш знакомый человек удивительно спокойный и сосредоточенный. Естественно, когда он попал в поле моего зрения, я его замучил вопросами про ужасы на болотах. Болотные монстры, бла-бла-бла. На что он мне спокойно ответил: никогда ни с чем подобным не сталкивался. Звуки болотных газов, голоса птиц и ничего необычного. Тема быстро сошла на нет. Но совсем недавно в общей компании, уютно уместившись на террасе, мы болтали за жизнь. Работу на болотах он закончил. Материал был набран, и пришло время скучной лабораторной работы дома. И тут он задумчиво так выдает: «Помнишь, мы с тобой говорили о болотах? Странное и непонятное». Я кивнул, не перебивая. Он продолжил: «Я тогда сказал, что я ни с чем аномальным не сталкивался». Я покривил душой. Сталкивался. Не раз и не два. Было всякое. Я с усмешкой заметил: типа сейчас начнешь на гора выдавать истории про монстров. Но знакомый без тени улыбки рассказал, что в его ситуации, когда он работал на конкретного работодателя, было бы опрометчиво распространяться про всякие болотные ужасы. Люди там опытные, прекрасно понимают, в каких условиях проходит работа, и тщательно следят за психологическим состоянием своих работников. Достаточно просто слухов о странности поведения, и ты больше никуда не поедешь, и потеряешь неплохие деньги. Ну и самому спокойнее, если просто закрывать глаза на непонятное и работать, работать и работать. Но это лирика. С чем же сталкивался наш ученый? Непонятные и странные звуки. О да, сколько угодно. Болотные газы выходят наружу, и этот процесс сопровождается очень странными для человеческого уха звуками. Треск гниющих деревьев. С наступлением ночи это приобретает совсем мрачный оттенок. По-настоящему странные звуки были несколько раз. Один раз посреди ночи раздался женский со всхлипываниями плач, который плавно перешел в вой. Дошел до высшей ноты и внезапно оборвался. В другом случае это был детский смех, который внезапно менял тон, и смех становился похожим на мужской. Довольно пугающе. Хотя природа этого, возможно, в особенностях восприятия нашим сознанием тех же звуков, выхода газов на поверхность. Хотелось бы верить. Однажды знакомый, меняя место дислокации для установки приборов, увидел на небольшом островке посреди топи дом. Старый рассохшийся, но дом. С пугалом. И это абсолютно невероятно и не имело смысла. Охотничьи домики в таких местах не строят. Ну а пугало в болоте? От кого? Блуждающие огоньки тоже да. Но они объясняются опять же выходящими на поверхность газами и фосфором от гниющих тел животных. В общем, эти места явно не те, где вы хотели бы заиметь дачу. По словам знакомого, болота вполне безопасны. Ага, как же. Главное знать, что можно делать, а чего нет. И одним из правил для него было, столкнувшись с непонятным, никогда не пытаться выяснить его природу.
Просто ведешь себя так, словно ничего не замечаешь. Пару раз наш ученый слышал, как к его лагерю на клочке плотной земли приближается нечто огромное, издающее хлюпающие, чавкающие звуки шагов. Было страшно, и лишь усилием воли он заставлял себя не выскочить из палатки и бежать, сломя голову. Звук затихал перед самой палаткой. Удивляюсь мужеству этого человека. Я бы уже выстроил забор вокруг палатки из скалов, как в игре The Forest. Непонятный момент был у него перед самым отъездом домой. В течение 2 часов он буквально ловил спиной взгляд, боковым зрением засекал перемещение какой-то массы, и вдобавок ко всему у него буквально вырвало из рук слегу, на которую он, опираясь, переходил самые топкие участки. Болото – неприятное место. Позже я, конечно, попытаю этого товарища более подробно, раз уж он так подставился и раскрылся. А теперь закройте глаза и попытайтесь представить себя на болотах, только вы и топь, наедине с природой. Обещание. Автор Индиго. Источник Фостор.ру. Димка умер давно. Еще тогда, когда мне едва исполнилось 19. В тот день я, вздыхая, рассматривала его фото в Одноклассниках. Дима строчил в ответ, что очень хочет отведать моей сегодняшней стряпни, ведь ему так не хватает женской заботы. Я мысленно таяла, но не позволяла подойти ближе, чем на расстояние социальной сети. А через день он умер, оставив раздирающий статус у себя на странице. Жизнь – это очередь за смертью. Не суйся без очереди. Хоронили всем маленьким районом, в котором он жил. Там были все его друзья и мой будущий муж, с которым я мало общалась на то время. Ведь я любила Диму. Тихонько, неслышно и для себя, еще со школы. Он был местным первым парнем на деревне и не имел долгих отношений. Меня он не замечал очень долго. Я любила издалека. Теперь среди толпы плачущих бывших любовниц я стояла и смотрела на бледного Диму. Тоже издалека. «Обещай, что придешь», – шепнул он мне в коридоре перед уходом незадолго до своей смерти. «Потом поженимся и свадьбу сыграем». «Обещаю», – бегло поглядывая на часы, ляпнула я. Я бы позволила ему, ведь я хотела сама. Но нет. Я не заметила, как он рывком наклонился ко мне. Я никогда не забуду те ободранные потемки коридора и то первое чувство. Той самой первой любви, которая бывает только раз, но запоминается на всю жизнь. Раскрасневшаяся, я тихонько оттолкнула его и убежала домой. А потом уехала на учебу в колледж. С тех пор я больше не видела его живым. На похоронах я не была. Только незаметно вылезла из толпы у подъезда и дотронулась до его связанных холодных рук. Взгляд зацепил то самое родное лицо и большой неаккуратный шов коричневыми крестами от виска до виска. Лучше бы я не приходила и запомнила его другим. Тот момент, как ушла домой, я не помню. Все поплыло перед глазами. С тех пор прошло почти 4 года. И все это время меня тянуло сходить к нему. Муж вечно занят, а с его друзьями я не общалась. Сходить было не с кем, ведь я не знала дороги. Не знала, а что-то звало. Сходить к Диме сходить обязательно. В этот отпуск я на 2 недели появилась в нашем родном краю. Нужно было сделать много дел по дому и потаскаться в больницу. Утром поехали с отчимом на флюорографию. На полпути тихо попросила остановиться возле старых ворот на кладбище. Пока шла до фургончика с венками, переживающе дергала карман, лишь бы не с пустыми руками. Выбирала, как на свидание. Красные пафосные, фиолетовые, как девчонки. Не то, не то, не то. С краю трепыхались последние 2 ярко-желтых с бордовыми крапинками. Небольшие, но взяла эти. Дошагала до ворот, прошла церковь и встала у развилки. Куда идти, не знаю. Кладбище огромное. В гору вверх далеко тянется, и конца края не видно. Стою, скромненькие цветочки перебираю. «Дима,
Пришла я, веди. Тишина. Только родственники на могилах копошатся, оградки красят, дергают сухую траву. «Дима, помоги! Не хочу цветы чужому дарить. Тороплюсь я». Вверх в гору посмотрела, а ветер как подул, да такой сильный, как вперед подталкивает. Так выше и пошла. Куда ветер дует, туда и иду. Наверху синева беспросветная от памятников, и в гору все тяжелее идти. Смотрю слева дома, а справа ряды бесконечные, еще вверх пестрят. Запыхалась, покраснела, до самого верха дошла, а ветра и нет. Походила, нет Димки. Суеверная и глупая, так и не нашла. «Что, найти не можете?» — крикнул мне издалека мужчина в фуражке. «Ага», — потупилась я. Цветы за спину спрятала. Подхожу к мужчине, крест красил матери. Думала, закончить, поставлю цветы тихонько, да пойду. А тут возле машины вещи мужчины того раздуло. «Красьте, я подберу». Пошла, собираю. Мельком глянула на аккуратный холмик на горке с оградкой. Глазами по лесенке из камешков поднимаюсь и на памятник смотрю. «Дима, нашла». Быстрым шагом рвусь, спотыкаюсь. С памятника выцветшими глазами смотрит. Все чисто и убрано. На столе 4 конфетки. Ну вот, видишь, пришла. Цветы свои справа от памятника аккуратно втыкаю. Слева еще 2 пары. И мои желтые. Как надо, пристроились. «Нашли?» — улыбается тут мужчина. Я лишь кивнула только, да губы сжала. «Вот цветы тебе от нас с мужем. Ты его прости, что не зашел. Занят он. Скоро уедем опять. Видишь, как у тебя тут чисто и красиво. Я рада». Постояла немного, по памятнику рукой провела и пошла обратно тихонько. Пока шла, солнышко из-за туч вышло, и на душе так тепло стало, так спокойно, как камень слетел. Так вот и сходила к Диме в гости, провел, помог. Ведь когда-то я обещала прийти, а не пришла. Все нравился, а подпустить к себе близко боялась. Только перед его смертью позволила подойти чуть ближе. Пусть судьба распорядилась иначе, своего мужа сейчас я люблю. И живем мы дружно. То, что суждено, не перепишешь. А Дима остался в моей памяти как самое первое и светлое чувство. Стук в углу. Автор просто Костя. Был у нас когда-то домик в украинском селе Винницкой области, купленный еще во времена СССР, когда страна была одна, а передвигаться было проще. Типичная украинская мазанка из глины и конского навоза. Разве что соломенную крышу бабушка с дедушкой поменяли на шиферную. Мы с бабушкой обычно жили там все лето, а дедушка, папа и мама приезжали лишь на недельку или 2 в отпуск. И вот, в конце июня 1996 года, в последнее мое лето перед школой, когда мы с бабушкой жили там одни, по ночам из угла комнаты начал раздаваться стук. Такой ритмичный глухой стук, как костяшкой пальцев по крепкой дубовой мебели. 3 таких негромких удара за 1,5-2 секунды прозвучит, и тишина секунд 10. И так почти всю ночь. Я не скажу, что мне тогда было страшно. Мне скорее было просто любопытно, что это может так стучать, потому что стучать там было просто нечему. Звук раздавался из угла, в котором кроме холодильника ничего не было. Обе стены на улицу не выходили, так что вариант с какими-нибудь ветками тоже отпадал. Бабушка мне постоянно говорила, что это птицы по крыше стучат, и я на этом успокаивался. Хотя сомнения все равно были, потому что звук исходил не сверху, а именно из угла. Но, повторюсь, страха не испытывал, и бабушкиного объяснения мне было полностью достаточно. Где-то через неделю стук прекратился. Ну, прекратился и прекратился, и хрен бы с ним. Только потом, через несколько лет, когда я немного подрос, бабушка мне рассказывала, что в то время места себе не находила. Страшно было до одури. Она тот угол исследовала вдоль и поперек. Стучать там не могло ровным счетом ничего. Тем более так неестественно ритмично.
Дошло до того, что она, махровый матерый материалист советской закалки, попросила помощи у местных бабок. Угол окропили святой водой, чуть ли не ксенза вызвали. Село было католическое. Как это прошло мимо моих глаз, ума не приложу. А теперь самая мякотка. Почему это вызывало у бабушки такую нездоровую реакцию? Стук начался ровно в ту ночь, когда в Москве умерла моя мама. Бабушке сообщили сразу, по мере возможностей. Мобильников тогда не было, а стационарный телефон был один на все село, у фельдшера. Мне пока ничего не говорили. Отец хотел сделать это лично, потому я и был счастлив в неведении. Вот местные бабки как раз и сказали, что это мама попрощаться приходила, а комнатку надо осветить. Что еще интересно? Мама приезжала к нам буквально за пару недель до этого. Ее поездка была запланирована на август, но в начале июня она ни с того ни с сего взяла отпуск за свой счет и сорвалась к нам. Братская помощь с того света. Автор Волк. Источник Фостор.ру. Я хочу написать историю, произошедшую во время Афганской войны, к сожалению, унесшей столько жизни. Историю мне эти рассказывали бабушка с дедушкой, которые в свою очередь услышали ее от самого главного героя. История произошла в 1985 году. Но прежде расскажу, с чего все начиналось. В нашем подъезде жила баба Маша с мужем дядей Толей, так их все называли. У них было 2 сына, но один погиб в Афганистане, а другой чудом выбрался, именно чудом. Этих 2 братьев звали Сергей и Саша. И вот, в 1982 году в армию забрали Сергея. Поначалу все шло хорошо, насколько это было возможно на войне. Он должен был даже через месяц ехать домой, но его отряд попал в окружение и был уничтожен. И вот в 1984 году забрали у родителей и младшего сына. Сашку забросили в тот же проклятый Афганистан. И в 1985 году приходит родителям 2-я похоронка с именем Александра, посмертно удостоенного орденом Красной Звезды, так же, как и Сергей. Конечно, слезы у родителей, и все соседи их успокаивали. Можно сказать, не отходили от тети Маши и дяди Толи. Но каким бы большим горе ни было, но время идет. Наступил 9-й день после смерти Александра. Все сели за столом. Не чокаясь, выпили. И тут звонок в дверь. Хозяйка пошла открывать, и пришлось вызывать несколько машин скорой помощи. На пороге стоял никто иной, как сам Александр. А все еще гадали, почему гроб так и не привезли. Когда, наконец, все волнения улеглись, вот что рассказал Александр. Далее с его слов. Нам нужно было перейти перевал в горах и выйти в тыл отряду боевиков. Все получилось. Наши зачистили высоту. Но последнее, что я помню, это как капитан нам закричал: «Ложись, пулемет!» И потом что-то в грудь попало. Где я очухался, я даже до сих пор не понимаю. Какая-то полянка, солнышко светит, ручеек рядом бежит, и тень от деревьев дает прохладу. Птички на деревьях поют, даже стрекозы летают вокруг. Тишь, гладь да Божья благодать. Но рядом же только что бой кипел. И откуда полянка, ручеек, деревья и все остальное? Мы ведь по перевалу шли, где из растительности кусты максимум до колена достают. Тут меня кто-то сзади по плечу похлопал. Я обернулся и увидел Серегу. Честно сказать, что я дар речи потерял, это не сказать ничего. А Серега улыбается и довольный такой. «Чего на земле расселся?» – спрашивает он. «Пошли на лавку». Я, ничего не понимая, поднялся, отряхнулся и пошел за Серегой. «А где мы?» – спрашивая у него. «Время придет, узнаешь», – говорит. Достает пачку сигарет, закуривает и спрашивает: «Куришь?» Я киваю. Он мне протягивает пачку, я тоже беру сигарету, закуриваю. Мы посидели, помолчали. Потом я говорю: «Серег, мы умерли?» «Почему умерли? Ты же живой? Расскажи лучше, как там мама с папой, как жизнь у вас течет, чем дышите?»
И мы так сидели и разговаривали какое-то время. Я вообще уже и забыл, где я, и что Серега умер. Разговаривали, и тут Серега встает и говорит: «Ладно, засиделись мы с тобой, пора возвращаться. Я вас навещать буду». «Куда возвращаться?» – спрашиваю. «Домой, Сашка, домой». «Значит так, сейчас берешь и открываешь глаза. Давай, я за тебя кулаки держу». Ну, я взял, моргнул. И действительно, как глаза открыл. Что я тогда увидел? Меня, живого человека, в гроб цинковый кладут. Я как давай орать, но тут же осекся и закашлял. Рана от пули в груди заболела. Все стоят, смотрят на меня. И заорали: «Врача сюда, врача!» Мне лейтенант рану рукой зажимает, а оттуда кровища хлыщет. И приговаривает еще: «Ты держись, сержант, держись». Понабежали медики. Меня в реанимацию быстро отвезли на своей каталке. Потом просыпаюсь я от наркоза, и мне врач говорит: «Повезло тебе, пацан, ох, как повезло. Только уже похоронку на тебя успели отправить с орденом посмертным. Но ты лежи, лежи. Скоро вас всех таких заберут и на гражданку отправят. Там долечиваться будете». Через пару дней всех раненых вывезли из зоны боевых действий, а потом и вообще отправили домой. Меня как врач госпиталя увидел, так и спросил: «Когда у тебя, говоришь, ранение было?» А я ему: «Пару-тройку дней назад». «Что ты мне рассказываешь? Не могла такая рана так быстро затянуться. После таких ранений вообще не выживают». А потом, когда я уснул, мне Серега приснился. Он сказал еще: «Я же сказал, что буду еще навещать вас». А потом, когда меня на гражданку привезли, я еще в больницу лег на день. И вот сегодня выписали. Вот такая история. Повторюсь, я слышал ее от деда с бабушкой, которые были на тех поминках через 9 дней после так называемой смерти главного героя. Правда или нет, решать вам. Лично я верю. А вы? Я есть я. Автор Аделина. В 2005 году я ждала своего первенца. И чем ближе были роды, тем сильнее меня одолевал невероятный страх. Причем у меня с детства хорошая интуиция, и я неприятности чувствую. Но все меня успокаивали, что все женщины боятся первый раз. «Это естественно, ты молодая», – успокаивала мама. Врачи в один голос твердили: «Таз как по книжке, все будет хорошо». Пришел день рождения моего сыночка. Да, действительно, в роды я вступила самостоятельно. Все шло как по книжке. Но через 7 часов схваток стало ясно: будет экстренное кесарево сечение. До начала операции у меня была анестезия, обезболивание схваток, которое на меня не действовало. Операция началась быстро. И анестезиолог добавил мне еще анестезии. Но когда коснулись скальпелей моего живота, я почувствовала, как сквозь разрез проступила кровь. И в этот момент я провалилась. Вокруг было темно. Я слышала ход операции, врачебные термины и стук собственного пульса. Пытаясь открыть глаза, я повернулась на бок и упала. Открыла глаза. Стою за спиной бригады врачей и вижу себя на операционном столе. Меня одолел такой страх. Видишь со стороны себя, а сам в этот момент не принадлежишь самому себе. Этот нонсенс привел меня в ужас. Пытаясь хоть что-нибудь сказать врачам, я понимаю: у моего второго «я» нет голоса. Нет голоса или я не умею говорить. Но я стою на полу босая и чувствую холодный пол кафельной плитки. Страшно, страшно, как же мне страшно. Я не знаю, что делать. Просто стою и смотрю на саму себя. Темнота, холодно. Мне холодно, морозит. Сильно болит горло. Я открываю глаза, полумрак. Из окошечек коридора падает желтый свет. Я в палате реанимации. Медсестра суетится и ставит несколько уколов. И говорит: «Ну, девка, дала же ты всем жару. 4 часа 2 бригады за тебя боролись». «Кто у меня родился?» – почти шепотом спросила я. «Сынок». Чувство счастья и радости переполнило меня, и покатились слезы. Слезы от одной мысли, что я – это я.
Я здесь и сейчас, и я нужна своему сыну. Прошло уже 11 лет, и я это помню, как будто вчера я вышла из себя. И все это время мне непонятно, выход меня из моего тела – это была душа или я? Ведь я чувствовала холодный пол операционной, могла думать и чувствовать страх. Или это действие огромного количества наркоза.